нельзя. А это было классно. Ну, мы можем так. А туда на экскурсии просто сходил и все. Ну, чтобы вещи тащить. Пляж, да? Да, пляж. Пляж, можно было тепло, не было тепло. Ну, вот здесь был, да? Ну все, развиваемся. О, хорошо. Посмотри, под водой. Плохо с оружием нельзя. А где маска? Да.
Ничего страшного.